Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Многочисленные хадисы и аяты Корана предупреждают о запретности присвоения чужого имущества и грозят строгим наказанием за этот грех. Среди таких преступлений особо выделяется присвоение общественного имущества, в том числе средств, выделенных из бюджета разных уровней на те или иные цели. Всевышний в Коране повелевает. Смысл. «И не бывало так, чтобы какой-либо пророк, обманывая, присваивал себе что-либо из трофеев. А кто, обманывая, присвоит себе что-либо из трофеев и другого имущества мусульман, придет с тем, что присвоил в день воскрешения, и будет представлен с позором. Затем каждой душе будет сполна воздано за то, что она приобрела, и они не будут обижены, ни насколько не будут убавлены благодеяния, и не будет дано наказание за те грехи, что человек не совершал». Сура Аль-Имран 161. Ибн Касир, комментируя этот аят, пишет: Ибн Аббас сказал, что этот аят, 3 суры 161 аят, был ниспослан по поводу красной одежды из трофеев, которая исчезла в день битвы при Бадре. Некоторые сказали, что, возможно, одежду присвоил пророк. Этот слух широко распространился. Тогда Аллах ниспослал аят. «И не бывало так, чтобы какой-либо пророк, обманывая, присваивал себе что-либо из трофеев». Этот асар передали Абу Дауд и Тирмизи, Тафсир Ибн Касир. В этом аяте также содержится строгое предостережение и угроза. Во многих хадисах это действие, незаконное присвоение трофеев, запрещается. Слово «гулул», которым в аяте обозначено сокрытие части трофеев, может быть использовано и как незаконное использование служебного положения. От Муаза ибн Джабала, да будет доволен им Аллах, передается: «Посланник Аллаха отправил меня в Йемен, а когда же я отправился в путь, он послал за мной, чтобы я вернулся, и сказал мне: знаешь ли ты, зачем я отправил за тобой? Не смей ничего брать из закята без моего разрешения, ведь это гулул. А если кто-нибудь обманет и добудет имущество не по праву, гулул, то он придет в судный день с тем, что он присвоил. Я позвал тебя для того, чтобы сказать это, а теперь иди, можешь приступить к выполнению своих обязанностей». Тирмизи, 1335. Ученые-богословы единодушны в том, что присваивать имущество, используя служебное положение, категорически запрещено, и что такое преступление относится к тяжким грехам. В пользу этого мнения свидетельствуют выше приведенный аят и множество хадисов. От Абу Хумайда ас-Саад передается, что посланник Аллаха отправил человека из племени Аль-Азда по имени Ибн Аллутейба для сбора закята. Когда тот вернулся, то сказал: «Это вам, а это подарок, который мне преподнесли». Тогда посланник Аллаха встал и сказал: «Что это за работник, которого мы послали? Почему он не остался в доме своих родителей, чтобы посмотреть, преподнесут ему какой-либо подарок или нет? Клянусь тем, в чьей длани душа Мухаммада, если кто-нибудь из вас присвоит что-нибудь из этого закята, в день воскрешения он обязательно принесет это на своей шее. И если это будет верблюд, он притащит ревущего верблюда, а если это будет корова, то мычащую корову, а если это будет овца, то блюющую овцу». Имам Ахмад 5.423, Бухари 6636, Муслим 1832. Точно так же каждый человек принесет на своей шее все то, что он незаконно присвоил из общественного имущества. Казнокрада в судный день ждет позор и мучительное наказание. В хадисах пророка говорится, что незаконное присвоение даже шнурка от обуви, иголки, нити и даже более мелких вещей из общественного имущества является гулулом. От Ади бин Амира, да будет доволен им Аллах, передается, что он слышал, как однажды посланник Аллаха сказал: «Если поручим мы кому-нибудь из вас какое-нибудь дело, а он утаит от нас хотя бы иголку или что-то более ценное, то сокрытое им превратится в гулул, с которым он явится в день воскрешения». Муслим 1833. Если присвоение иголки и тому подобной мелочи считается гулулом, то что говорить о присвоении большой суммы денег
или какого-либо крупного имущества со злоупотреблением административными ресурсами после получения определенной должности. Некоторые начальники различных уровней не брезгуют пользоваться своим служебным положением ради личной выгоды, часто нарушают обязательства в попечительстве над чем-либо, любят назначать себе выдуманные премии и надбавки к заработной плате и тому подобное. Обычно свои злоупотребления они прикрывают всевозможными отговорками. «Я здесь работаю и много делаю, если бы не я, не было бы сделано столько хорошего» и тому подобное. Однако в судный день такие отговорки ему не помогут. От Умара бин аль-Хаттаба, да будет доволен им Аллах, передается: в день Хайбара к пророку, мир ему и благословение Аллаха, явилось несколько его сподвижников, сказавших: «Такой-то стал шахидом и такой-то стал шахидом». Когда же они дошли до одного человека и сказали: «Такой-то стал шахидом», посланник Аллаха сказал: «Вовсе нет. Поистине, я видел его в огне ада, одетым в тот плащ абайю, который он присвоил». Муслим 114. Главам государства или чиновникам нежелательно брать даже простые подарки. А если человек, наделенный властью, берет взятки или присваивает доверенное ему народное добро, он будет опозорен и сурово наказан в день воскрешения. Дорогой зритель, не забывай поставить лайк и подписаться на канал, чтобы это послужило стимулом для нас для выкладывания больше таких роликов, иншаллах. А также можете стать спонсором этого канала, нажав на кнопку «Спонсировать» и сделать себе подарок к судному дню. Мы всегда будем рады вас видеть в наших рядах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.